Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22.00 відбудеться просто якийсь неймовірний матч у Лізі Чемпіонів, другий тур загального групового етапа, Каталонська Барселона хансіфліка У себя дома на стадионе Манчжуика команда будет принимать Париж сен жермен Луиса Энрике. И сегодня, я, друзья, хочу поговорить и про Барселону Ханси Флика, про Париж Луиса Энрике. Давайте, друзья, про все будем с вами говорить по порядку. Ну что ж, друзья, давайте посмотрим на последние матчи. Зачем берем на последние пять очевидных матчей между Барселоной и Дапаеже? то видим, тут абсолютный баланс. Две перемоги у Барселона, две перемоги моя Париж, то одна ничья с фиксованными командами. Легендарный матч сезона Лиги Чемпионов 16-17, 8 березня 2017 года. Матч, который вошел в историю футбола, это не просто была перемога 6-1, это была перемога после проигрыша 0-4 на пар де -Пренс. Парижане разгромили Барселона 4-0, и сдавалось, что уже никаких шансов у Барселона но у Барселоны, яку, до речі, тренировал как раз Луис Энрике, який ныне главный тренер Парижа. Как раз то Барселона победила с рахунком 6-1 Париж. Это был невероятный камбэк. Потом команда встречалась в сезоне Лиги Чемпионов 20 16 лютого, 2021 16 февраля 2021 года в рамках 1-8 финала. Матч 1-2 на Камп Ноу. Відбувався перший матч, парижане 4-1 разгромили Барселону. У Парижі команды расписали 10 березня 21-го урока 1-1. На на в Барселону доминировала, но по сумме 5-2 Париж проходит далее. Но ну, и остальное противостояние между этими командами было у Лизы Чемпіонів в сезоне 2023-2024 років. Ну, якщо бути точніше, то рік півтора тому назад. Це був матч чвертьфінала. 10 квітня, 24 рік. ПСЖ якраз вже тренував Луїс Енріке. Нобарс тренував Хаві. Тоди, тоди пидопечный Хави с рахунком 3-2 набегал Париж. Дубль Рафини и тагул Кристенсена принесли Барселоне перемогу. За ПЖ за, за забивал Усман Дембель и Товитиня. Париж доминировал, бейся команда Луиса Энрики м'ячом. Ну, Барселона перемога. Ну, в принципе, там был такой равный матч. Хотя у Парижа была территориальная перевага. Останній матч был на стадионе Краста Монжуика, 16 квітня, 24-й Париж громит Барселону 4-1. Осман Дембеле, Витинь, это дубль Кельян Бапе оформил. За Барселону забил Рафини. Барселона, в принципе, контролировала матч, выигрывала 1-0. Но Рональд, а Рухо, матч, из них на голову Париж громит Барселона и по сумме 6-4 проходит далее. За Цейрик Півтора, знаете, дуже багато Перше Бресіон вже тренує не Хаві, а, а, а головним тренером зараз є Хансіфлік. У Парижі, да, у не залишився головним тренером команди. В принципі, у Парижі ну, та сама команда, тільки вже немає Джон Луїджі Дунаруми, так і Ліна Бапе. А, так, в принципі, та сама команда Сілію Забарнова підписали: потрясаючого українського защитника, який справді не пана підсилив Паріж, а Швелє підписали. Вот. То Париж, в принципе, зараз выглядит на плану, ну и Париж Сен-Жермен, точнее, не володари Лиги Чемпионов, потому что иногда еще в минулом сезоне 24-25 себе Париж выиграл Лигу Чемпионов, а в финале могла быть Барселона, но был Миланский Интер, потому что, помним, еще Барселона на верном матче вылетела от Интера по сумме 6-7, в финале Барселона вылетела от Интера, Париж Париже как разгромил 5-0 в финале э, Лиги Чемпионов. Парижане забрали Лигу Чемпионов, но ну, Барселона заходит в эту Лигу Чемпионов, такой же, как один из главных фаворитов. в и Париж, и Барселона, это два гранда европейского футбола. Каталонский гранд и парижский гранд, это одни из лучших команд Взагали в в свите по игре в футбол. И Барселона, и Париж. Две мега атакующие команды. Команды, которые полюбляют тотальный контроль. Тотальный контроль мяча, тотальное доминирование. Це все все полюбляет и ПСЖ Луиса Энрике, и Барселона. Ханти, Флика. Что про Барселону? Чи не чемпионы Испании находится на своем, на своем месте? Первая позиция, 57 туре в 0 поразок, одна ничья, 6, 6 перемог, 19 очков. Найкращая атака в Ла Лиге, 21 мяч команда наклотила, 5 мяча пропущенных, плюс 16 по резнице забитых та пропущенных. Покучу педапечный Ханси Флика, находится на первой позиции. Еще браты матчи Барселона, В последний матч перемогли Реал Соседа 2-1. Вот такая, знаете, важка была перемога для Барселоны. Но Барселона тут доминировала, над Реалом команда предопечная доминировали, Ханси Флик и тотальное владение, подведите, 80% Барселона владела мячом матч портериало, а тотальный контроль. Леванта обыграла, ну в а матч, это был проти рая, де Борсионы не все было под контролем, бльш, что куда мятерая, но мне кажется команда не была для того, чтобы выиграть, ну во а всех винших матчах команда Валенсия победила, Ньюкасл проиграл и Тафф ну, Барселона, бачу, вообще в каждом матче тотальный мая 500% контроля. С хитов это 71%, с реаловеда это 80% в контроле. А вот, э, вид по -видно, да, друзья. Ну и вот, матч против Реала Соседа, там такой 71% соток в Лодине. тут в усих матчах Барселона прям тотально на мече Ну, Париж в этом компоненте також, я вам хочу сказать, Барселоне не уступает. Дорогие Париж у чемпионата Франции чинный чемпион Франции також на своем месте. Первая позиция 6 тур в Лиге 1, 1 по раз, порог, 15 очков. У Леона також 15, но по разнице Парижа краще 12. Забили 4 пропустили, плюс 8, прежде забытых, кто пропущен проиграл олимпийку марселю За 01 команда проиграла олимпийку 22 в бэрснице было ну, астолланд в лиге чемпионов 4-0 тоже бачим еще 67 контроля у пж луиса энрике это тотальный процент владения тут Ланс собирал и зарахунку 2-0 69 владения Також дуже високий процент владіння у Парижа. Марселю програли Роберт Дедзер, Вінося Сіра обіграли за рахунком 2-0. Ну, бачимо, що у десь десь 67% середнє володіння в усіх матчах. Якщо беремо нинішній сезон, ну, то це дуже великий процент, то звісно владіння у Парижа. Стан там вообще перевладели за 80%. Там было владение у Парижа. и не забил промежный мяч. 71% владения, прошу прощения, было у Парижа. Вот. То, в общем, еще были команды PSG, Барселона сфокусованы на контроле мяча. Были команды полюбляют доминировать, створивать моменты. То есть, у пж 84% в в 74% был владение. То есть обе две команды ультра-атакующие, ультра-атакующие. В принципе, стиль обоих команд не сходят. Это прессинг, доминирование. И Париж полюбляет доминировать этим мячом владеть. И Барселона полюбляет доминировать, владеть мячом. Бежеба, часу. Вот, тому завтра супер будет матч. До два гранда європейського футболу, між собою будуть грати. У Барселоні я, певна перевагу, тому що все таки на Манджується, якщо б грали б у Парижі на пар де Пранце. Я б, там, я б напевно, Париж би віддавав б перевагу. Але оскільки команди грають на Манджується, тут я б, напевно, б... Барселоні все-таки більше знає, віддав би перевагу. А, Барасона, в принципе, на манжете играет на плане. но и такой, что Лигу Чемпионов Барасона распечатала. Звездная победа над Ньюкаслом 1-2, на друзья. Виграты Ньюкасла на Сэм Джеймс Парк. Такая легкая задача, как кажется, на самом-то деле. Ту же вашку. победа с рахунком 1-2. 3 очка у Барасона есть. Ну, в Париже такой же не есть, но в Париже разные мячи вон краще, но на другие позиции. Друзья, друзья, у Барселоны на зиграе Рафинья. Да. да, друзья, Рафинья на зиграе. Дуже, зачем еще Рафинья будет на в Барселоне? Фермин на зиграе, Гарсия на зиграе, Гави на зиграе, Маркан Трештейк на зиграе, у Парижа... Не сыграет Усман Дембеле, вот так выходит, да, одни из главных претендентов на золотой мяч. золотой мяч забрал Усман Дембеле, но одни из наикращих футболистов, да, Усман Дембеле и Рафини, они не зиграет. Також, э, под великим питанием, взагалі, участь Хвичи. Також, может быть, дуже вагома втрата для Парижа. Витсиня, один из ключевых футболистов центра поля. Под питанием Жаоневиш. Под питанием Маркинес. Під питанием. То есть ключевые футболисты Луиса и под большим вопросом. Но с сто 100% не заиграет Вот это прям 100%. А, інші вот тут вот, питання, вот, вот питание. і изиграть, можливо, і и нет. Ну, в будь якому випадку, Я думаю, что в принципе... Все равно обидві команди команды будут играть на атаку, и Барселона будет намагатися владеть инициативой, и Париж Луиса и Буде Будет намагаться ініціатива, то Знаєте, матч. Матч вот знаєте, прям рівний. Но обидві команди сильні чи не чемпіон Іспанії, чи не чемпіон Франції, Париж для Ліги чемпіонів, Фіналіст Клубного Чемпіонату світу, Барселона чемпіонів і то Барсіоні, там не вистачило 2,5 хвилин. Все було дуже близько, що ці команди б зустрілись би в фіналі. как раз там минуло, минуло, ну минулую кампанию, да, Лиги Чемпионов. Но Интер переломил той матч. хотя Барселона была сильнее по игре, Барселона больше моментов там створивала. Барселона заслужил на финал. Но Интер показал характер, ответ на том матче. А завтра я чекаю голов, думаю, голы будут. перша моя думка, что обе команды забьют. Ну, теперь, друзья, моя думка, это бы две команды забить. Друга, моя думка, кому веду я провагу, ну, Барселоне или Париже. Ну, все-таки веду я провагу Барселоне. Барселона играет на Манжиити. Думаю, еще Барселона, я к минимуму Парижа не програю. Ало, мне сердечко предсказывает, что будет какой-то ничья 1-1. Там 1-1, 2-2, 1-1. Ну, Но сейчас я, друзья, думаю, что будет просто ничья. Обыдве команды забьют, а Барселона Как минимум Парижу не проиграет Это моя основная думка, но в загале Сердачка мне подсказывает, что команды распишут Какую-то ничью и разойдутся миром 1-1 Обыдве команды дуже сильные, мега атакующие Команды Барселона Ханси Флика, Париж Луиса Энрике Тому думаю, что матч будет равный и завершится вашей в ничью Тому, друзья, обыдве команды Забьют, Барселона не проиграет Думаю, друзья, еще будет ничья не... В Барселоне, друзья, доброты, педопечным Ханси Флик, обожаю доброты, Парижу, Луису Энрике, доброты, вам, друзья, вечер, гусерти, обожаю, да, браты, будьте, друзья, огромные счастливы, мои людьми, обожаю, доброты, счастливы, всем пока.